в Противовав Розе на заводе, на КМК, пришла повестка на завод. Пришел, подписал бумажку и пошел в военкомат. Меня посмотрели. Я в тот момент как раз занимался спортом. Ну, был такой подтянутый, мне сказали, продатный Так я и попал в десантники. По военному даже не знаю, кем я видел. Ну, точно не десантники. Для меня десантники было это что-то с чем-то. думал, не справлюсь. Ну так получилось, что попал в десантники, бригада хорошая, и благодаря побратимам мотивировали меня и где -то, можно сказать даже где-то пропихивали говорят ляма ты справишься ляма ты сможешь ляма иди туда а не иди сюда именно у тебя все получится ты парень классный короче мы в тебя верим ну таким моментом я и попал в дизайнерки жена говорит ты готов идти я говорю ну да во-первых что нужно защищать семью как бы свой родной город, именно родители, маленький ребенок, на тот момент сыну было только два годика, ну, решил защищать. В 46 я потрапив в 23-м уроке, 11-й месяц, это ноябрь было 4-го числа. Мы туда зашли на Запорожье, сутки мы там пробыли. АГС выставились. Нам так и не дали сделать ни одного пострела. Мы тогда БК столько натянули. А, а, получается как? Там идет дорога, по которой едет машина. И, и его разминировали. Получается чисто дорожку. И мы все по тонкой тропиночке, вот, два с половиной километра, и шли пешком. И, смотри, с БК, с АГС. На то время еще руки не привыкшие, тяж, тяжелый казался. А сейчас Это наоборот. Не, ну, все равно долги далеко ходить, им надо тоже как-то плюс быкаш, плюс рюкзаки, плюс броники. И тоже прилетает, вот, этот, сожмешься вот так в дорожке, влево-право не повернешь, потому что мины, что там, что там. И так именно и топали. И потом нам дали команду, собираемся, выходим. И мы тогда потрапили на, на, следующий день на Марьянку. Ой, эмоции были вообще волшебные. Оно, э, одно дело там на полигон поехать, там пострелять, там на пару по пострелов. А другое дело попасть на ноль, и когда у тебя БК хватает именно, и когда тебе кричат, Ляма, давай, там три ВОГа кидай, там пять ВОГов. Эмоции, ба-ба-ба-ба-ба-ба. Особенно, когда слышишь в что действительно ты попадаешь. Ну, это потужненько. Ой, с самого шкиша была... Мы, получается, поехали, нам сказали, что вы на подстраховку едете, вы живете в Курахово, сейчас заходит одна группа, получается, а потом, если, типа, нужно будет, то и вы, типа, пойдете. И так получилось, что пошла первая группа, и нам где-то через часа два говорят, что вы тоже заходите, типа, надо зайти. Тогда еще школа была. А мы... Это в самом Курахово, да, Бейк? Нет, это была Георгиевка. И мы, получается, это по по-братым. У него по балу такой дядька, килограмм 130, и я килограмм 80, как, как в данный момент помню. Ну, он, ну, так, он, ему и так тяжело ходить, а тут броняем, нам, нам еще ТМ кидали по пути, надо было поразбрасывать. И мы с ним, получается, идем, а нам там осталось до школы буквально ну, метров 100, может, 70. И по нам начали, начались обстрелы. И мы с ним идем, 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 он падает на колени. И встать не может, говорит, э, а я от него уже отбежал наверное, метров 50 Тут э, пародейки кричат: э, Ляма, куда ты возвращаешься? А я ж назад бегу за побратымом, Я же одного ж не оставлю, вместе шли, вместе дойдем. Прибегаю до него, говорю, что случилось? Говорит, ляма, типа, оставляй меня, я не встану. У меня ноги болят, именно я уже не знаю. Я все, остаюсь, им, а ты давай бежи. Зачем ты сюда вообще прибежал? Я ему говорю, Типа так, или ты со мной получается идешь, или мы с тобой здесь и остаемся вдвоем. Я тебя одного не брошу. Он, я говорю, ну только думай о том, что говорю, у меня маленький ребенок, у меня сын, жена. Я говорю, давай ты это, сейчас встаешь. Я забираю у тебя все, что есть. Главное, чтобы ты добежал. Он говорит, ладно, хорошо, давай. Он меня берет, получается, под шею. Я его поднимаю, он встает. Я у него забираю ТМК, он мне говорит, нет. Типа, давай мне темку, я постараюсь, я донесу. Хорошо, ну и я же его получается, он меня взял под шею, и мы пошли. Буквально метров 30-40 отходим от того места, и туда прилетать, получается. И мы уже до школы добегаем, а школа здоровая, большая-большая, как помню. А... Я, получается, бегу туда быстренько, рюкзак скинуть, темки скинуть и обратно же за ним, потому что он как раз подбежал до, края, до края школы. Я же возвращаюсь за ним, забираю него, забираю все, что у него есть, чтобы он налегке на мог уже добежать, потому что и так уставший, плюс вес у него большой. И таким моментом быстренько, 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 а там ступеньки были разбитые, я вот его поднимаю, и, чтобы он быстренько залез на школу, а потом после него за ним проехали. И благодаря этому, сколько это, год прошел, это было в апреле, год назад. И по сей день именно жив-здоров, до сих пор мы общаемся, благодарен. Постоянно с кем не разговаривает, всем за этот момент вспоминает. Ну, вот такой чувак. Сколько ты найдешь, чтобы был на позициях? 50 дней. Почему так долго? Во-первых, что каждый знает проблемы с, с подъездом. fpv дроны не дают подъехать. И так, получается, машина пытается подъехать, а fpv выбивает колеса, и знаете, тут хоть бы водителю как бы, заехать. Ну, и таким образом, получается, и говорили, Мы бы тебя вывели, все, но ну, машину ты можешь даже не доехать. Тоже ждали погоды. Там, дождя, чтобы могла машина спокойно заехать и нас вывести. Потому что тоже одно дело там техники заехать, а другое дело еще вывести надо. Это очень важно тому, что, во-первых, жена переживает, ты не выходишь на связь. Вот это, наверное, из вот этого момента, наверное, самое тяжелое. Потому что ты долго не выходишь на связь, жена переживает, нервничает за тебя, также ребенок. Ну, ты как-то, ну за долгий период, одно дело, например, ты первый ход, то это, да, тяжело. А так как ты служишь там два года, три года, ты, ты уже как-то с этим свыкаешься, и у тебя уже приходит понимание. Ясно. И как твоя особая мотивация? Семья. Сын. Когда видишь его по, по видосику, когда начинает там «папа, папа», плачет и тому подобное. Но это мотивирует, конечно, да. Жена умничка поддерживает, как бы сложно не было, через что бы не проходил, тут то тоже тяжело. Одно дело, например, тут война, а другой дома, еще и дома. Переживаешь, что где-то пролетит именно. А, Первую награду я получил э, Золотого Христа <с>: тоже как бы и шел, я же не думал, что золотого креста получу. Для меня, думаю, ну какую-то награду дадут, и дадут, и, на ну, слава богу. А стоим, э, это было на дачном, Самсерский э, сам Сырский проезжал, это гордо, конечно. И стою, и мне такие, там, такой-то, такой-то, типа, получаю золотого креста. Я, О", я до речи потерял, не знал, что сказать, именно. Для меня это было дико, конечно, что получил аж Золотого креста, значит, я работу делаю хорошо. Ну, как я понимаю, это за то, что побратимов спасал и выполнял задачи, которые ставились, не отказывался. Если нам предсказали, пойди там побратимов встрети, заведи. Я бегал, даже не говорил, что у меня там что-то болит там, или еще что-то такого. Всегда выполнял свою работу на все столы. Мотивированные хотя бы хотя бы мотивированное, чтобы делать... Я постоянно говорю, мы делаем одну работу. Лучше, например, воевать на этой земле, которая разбита. А так, когда придет до тебя домой, то, тогда просто у тебя уже не будет... И тут я говорю, тут еще одна политика. Говорю, ты понимаешь, что у тебя оружие есть? Те же гранаты, например. А дома, что ты будешь вилками, ложками, ножиком отбиваться? Mostra eu!